5 башни там, где прежде было пусто.
Thank you.
кто-то у нас. Не как я вижу Хави. Рататоск, лесная крыса. Что за весть у тебя сегодня? Мне как раз принесли весточку сегодня утром. Вот она. Рататоск, крызозуб, неустанно снует по ясеню Игдрасиль. Под натиском едких, как зуб речей, Хави скоро падет без сил. Что ты скажешь, Хави? Я приму вызов, грызозуб. Когда? Славно! Что ж, начнем. От рождения можребий слова носить, со мной к тебе весть спешит. Ты погибнешь под градом обидных слов? Воин я, меня смерть не страшит. Стыдоба! За то, что я, Игдрасиль, грызу, грызозуб, так меня бронят. И не меньше зубов мои речи востры. Но тупы, чтобы ранить меня. Неплохо для твоих лет. Я все слышу и правду тебе скажу. Внимай на свой страх и риск. Ты бездарнее всех в девяти мирах. Зато я раздавлю тебя вдрызг. Позор! Позор! Ха! Ты мне не ровня. Теперь я вдохновение поэтов. Опять ты, Хай! Победа будет... Что ж, от рождения ты погиб. Твое чванство меня смешит. За то, что я, Игдрасиль, грызу, грызу и не меньше. Но тупы, чтобы ранить меня. Неплохо, я все слышу, и ты бездарнее всех в девяти мирах. Как же мне надоел твой писк! Почти хорошо! Рататоск, грызозуб, пусть и дальше снует по ясеню Игдрасиль. Речи Хави опаснее зубов змеи, и любого лишают сил. Фух, ты хитрее, чем кажется. Убирайся, не то укушу! Thank you.
что дух замерзает в теле. Здесь был дом Трюма, пока его не разрушило время. Локи любит рассказывать, как Трюм украл молот Тора. Похоже, ярость Тора он ничуть не приукрасил. Брачный обруч Тора. Жаль оставлять его здесь тускнеть. Thank you.
Покажи, что там впереди. Расправь крылья, Сюнин.
убежище. Кажется, им еще пользуются. В прошлый раз дом Ангрбода был где-то здесь. Должен быть и сейчас. Дом колдуньи. Вот так-то. Thank you.
Ты безрассудна, Хюрикен. Мидгард не место для твоих опытов. И верно. Он точно амбар, где крысы кишат от подвала до крыши. Ты недооцениваешь людей, как всегда. В конце времен они переживут нас. Эти бездумные мародеры перебьют нас и получат 9 миров. Я им не позволю. Они способнее, чем ты думаешь. И я не стану тебе помогать губить их. Значит, ты глупа. Входи, прошу. Можешь не стучать и не представляться. Ангрбода, долог был мой путь сюда. И тебе хватило храбрости прийти в одиночку? Где мой любовник, темный лис, что греет мне постель? Локи остался в Асгарде, помочь отстроить разрушенное в недавней битве. Какая щедрость. Не похоже на него. Раньше ложь удавалась тебе лучше. Я не хранитель, Локи. Я хочу научиться магии йотунов, что позволяет перемещать хук из одного тела в другое. Мед. Тебе нужен мед. Хюрикен, тебе давно пора было домой. Тогда я уйду. Но помни мои слова, Ангрбода. Со временем ты согласишься со мной. Кто была твоя гостья? Она сильна, жестока и не твоя забота. Она упомянула мед. Где его найти? Это пустяки. Не обращай внимания. Не юли, колдунья. Ты скажешь правду за нужную цену. Если ты сможешь заплатить. Есть корень, что зовется ведьмин коготь. Растет у водопада к югу отсюда, на краю леса. Принеси мне 3 корня оттуда, где растет красный мох. Тогда поговорим о меде. Уж будь покойна. Должен быть близко, но я его не вижу. Осмотрись, Сюнин. Водопад должен быть близко, но я его не вижу. Возможно, я еще найду способ видеть невидимое. Ah.
и водопад. Эта земля любит тайны, но ей не укрыть их от меня. Ангербода велела искать там, где красный мох. Пещера под озером. Эта земля Декану полна чудес. Торов молот. Ну и место. Великие корни Игдрасиля здесь повсюду. Это, видно, и есть ведьмин коготь Ангербоды. Едкий корень. Здесь должны быть и другие. Сырой, затхлый, словно в чертогах Хель. Корень и все. Странный здесь внизу воздух. Этого Ангербоди хватит, а мне нужно найти выход. Чувствую прилив. Кабаны приближаются. Их притягивает запах.